Я щиро приветствую вас э, с, с вашей такой выдачной жизненной событий, с отриманням паспорта на Украины. Спасибо за поздравление. Проделала я очень большой путь. Пыталась по до достижению возраста получить донецкий паспорт, так как не было, отсутствовала моя мать. Я ее не могла изначально найти, пока я ее нашла. Оказалось, что у матери тоже нету паспорта, он у нее утерянный. Сделали материн паспорт пока. Выдали временную мне в Донецке справочку. Началась война. Переехала на пересечение... На линию соприкосновения. Да, на линию соприкосновения. Вот. Приезжала здесь в миграционную службу, пыталась подавать, делала... завжди получала отказ. Увіділа э, табличку право на захист і э, прийшла, звернулася за За Для отримання ефективного результату в ході опрацювання цього кейсу э, ми подали до суду заяву про встановлення факту проживання особи на території України станом на 91 рік. І навіть попри. Отримання позитивного рішення суду особа не мала можливості реалізувати своє право на отримання паспорта. Нам прийшлося звертатися до голови міграційної служби України. Після цього, звісно, справа почала рухатися скоріше. Особа отримала необхідні документи для того, щоб почати оформлювати паспорт. Благодаря вашій організації, благодаря вашим сілям, вашій допомогі. Я наконец-то получила свой паспорт гражданина О, Украины. Я вас поздравляю. Спасибо. Я вас тоже широ витаю, все подъезжа. Чего вы были лишены? Как вы были поражены в правах, не имея этого основного документа. Это нет ни работы, нет никакого дохода. Трудности у меня есть детки. Трудности случились с их свидетельствами о рождении. Сейчас секундочку. Я хочу нашим телезрителям рассказать о том, что на сегодняшний день, между прочим, Мария уже 31 год. И только в 31 год Мария впервые в жизни получила паспорт. А за это время успела родить двух чудесных деток. И каким-то чудесным, каким-то невообразимым образом... Она получила, не имея паспорта, даже свидетельство о рождении на деток, правильно да. я понимаю? Всегда э, работала только э, неофициально и, скажем, были разные э, способы работы и уборщица, и продавцом работала, были такие. Эти. Надо было работать, ребенка надо было подымать. А теперь, наверное, у вас уже достаточно все двери уже открыты да, намного, все двери открыты. Иными, да. иными словами иными словами, ваша жизнь немножко начала уже налаживаться, да, правильно я да, понимаю? Да, да. Государство вас уже стало видеть в каком-то юридическом пространстве державы. Вы уже, что появ, и есть. уже появились, уже можете что-то делать. Ну давайте тогда с вами не будем расставаться. Давайте будем вам в дальнейшем помогать, потому что я все-таки думаю еще достаточно еще достаточно в жизни вашей и ваших детей будет вопросов при помощи при нашей помощи наверное вы сможете их намного легче развязать поэтому милости просим были с нашей нашим... помощью я их развяжу быстрее спасибо большое